Привет, дорогие друзья! И сегодня у нас опять обзор реквизита с AliExpress. Перед тем, как начать этот обзор, я хотел бы вам кое-что рассказать. Многие мне пишут касательно того, покупать именно этот трюк или же выбрать что-нибудь другое на AliExpress. Я могу сказать однозначно только одно. Весь реквизит, на который я даю ссылки у себя на канале, он уже проверен. Я заказываю непосредственно с этих магазинов, работаю непосредственно с этими продавцами и гарантированно могу сказать, что этот товар придет к вам таким, которым я вам его показал. Он будет не испорчен, он будет идти вовремя и никаких проблем у вас не возникнет. Многие на AliExpress ищут товар еще дешевле, пытаясь найти самый дешевый вариант. Но я могу вам сказать одно: не ищите дешевле, оно и так очень дешево и отбивает все ваши деньги, которые вы на это потратите. Ну что ж, сегодня я расскажу вам об интересной колоде, с помощью которой можно показать замечательную рутину под названием 52 оттенка красного Шинлима. Это специальная трюковая колода. Коробка у нее выглядит вот таким вот образом. Это красный райдербэк. Единственное отличие у него это лейбочка защитная, которая идет на язычке нашей коробки. Она отличается цветом. У нее получается цвет белый, а на обыкновенных стандартах идет черная лейба. Я думаю, что это ничего страшного, и самому трюку это абсолютно не помешает, так как всегда можно коробку поменять. Ну что ж, давайте перейдем теперь к самой колоде. Эта колода, по сути, чем-то напоминает трюковую колоду Knockout Deck. То есть по своим свойствам она в принципе похожа, но здесь есть еще дополнительные карты. Сейчас я все подробно вам расскажу и покажу, как это работает и как это выглядит. Ссылочку на эту колоду вы увидите в описании под видео. Итак, сама по себе колода немножко отличается покрытием от стандартных карт. Внешне она практически не отличается от печатных карт Bicycle. Есть небольшие расплывы на изображении, но так как это сценическая магия, большой роли это не сыграет. Итак, первая карта — это цельный пиковый туз. Я его отложу пока в сторону и покажу две другие карты. Это карты с белыми лицами и с двойными рубашками, как вы видите. Положим их пока на столе. Пиковый туз у нас цельный, но рубашка у него тоже раздвоена. Далее у нас идет колода с раздвоенными лицами. То есть с одной стороны у нас есть лица, как вы видите, а с другой стороны просто бланк карты. И вот так вот выглядит абсолютно вся колода. Переворачиваем нашу колоду. С другой стороны у нас лежит две карты, одна с синей, другая с красной рубашкой и с белыми лицами. А далее все рубашки у нас раздвоены. Наполовину красная и синяя. Абсолютно вся колода. Я думаю, уже при первом показе вы уже поняли, как работает эта колода. Сейчас я покажу, как она заряжается. То есть для того, чтобы с лицевой стороны не было видно раздвоение лица, ложится пиковый туз. То есть таким образом можно сделать веер из карт на столе, и будет казаться, что у нас все лица разные и все есть на месте. Но как только мы пиковый туз убираем, у нас появляется раздвоенная карта, чего зритель видеть не должен. Это один из главных моментов этого трюка. Ну что ж, вот у нас здесь находятся две бланк-карты. Мы их ложим под нашего пикового туза. Соответственно, когда вы сделаете веер из карт, этих бланк-карт не будет видно, так как они находятся сверху. Далее необходимо сделать какой-нибудь color change, который вы знаете. Их огромное множество, найти варианты в интернете несложно. Я буду делать классический color change. Для этого необходимо сдвинуть пикового туза вверх,
достать снизу нашу бланк-карту и поместить наверх пикового туза. Это, грубо говоря, вот таким вот образом выглядит. И так у нас исчезает пиковый туз. Соответственно, если в обратную сторону сделать вверх, у нас карты все станут без лиц. То есть сложности в показе этого трюка абсолютно никакой нет. То же самое можно сделать наоборот. Проявить туза, щелкнуть пальцем, сделать вверх в обратном направлении, и у нас появляются лица у карт. Единственный минус этой колоды, что ее невозможно дать на проверку, но всегда можно сделать замену колоды. То есть заменить ее в кармане, либо под столом, в зависимости от того, как вы показываете тут. То же самое мы делаем и с рубашкой. Разворачиваем веер в одну сторону, показываем, что у нас все карты с синей рубашкой. Далее делаем Color Change. И у нас рубашка становится красного цвета. Вот так это все и работает. Опять же напоминаю, что ссылочка на этот товар находится в описании под видео. Шел мне этот товар приблизительно около 3 недель. То есть это в принципе недолго. И любителям разнообразных иллюзий я советую приобретать именно эту колоду. Давайте разберем, как я делаю Color Change. Я выдвигаю красную карту. Далее с помощью вот этой части руки выдвигается синяя карта. То есть если смотреть в профиль, это будет выглядеть приблизительно вот так вот. Далее ложим наши косточки на карту и делаем пальмирование. Далее задвигаем нашу красную карту и ложим сверху синюю. То есть автоматически делаем Color Change нашей рубашки. Вот так это приблизительно выглядит. Конечно, вы можете это сделать намного лучше. И я думаю, это будет выглядеть намного эффектнее. Также можно использовать флап-карты и другие варианты гиммиков, которые предоставлены у меня на канале. Ну что ж, не забывайте проходить по ссылке в описании. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. До скорых встреч. Пока.